Здравствуйте, меня зовут Константин, и сегодня я вам расскажу новый авторский рассказ моего канала «Истории без грима». Осень 2016-го. Обычная столовая при больнице открылась полгода назад. Там пахло капустой и хлоркой. За одним столиком сидели две медсестры, Ирина и Светлана, обеим под 40. Ирина ела гречку, Светлана пила компот и листала ленту в телефоне. Рядом, через проход, обедал водитель скорой Аркадий, мужчина 52 лет, лысый, в форменной рубашке. Он жевал пирожок и смотрел в стену. Аркадий всегда смотрел в стену, когда уставал. За соседним столиком санитарка по имени Зоя. Ей было 58. Зоя работала в больнице 30 лет и никогда не брала отпуск. Она ела суп и читала газету, которую развернула так широко, что закрывала лицо. У окна на отшибе сидела женщина в синем халате. Никто не знал ее имени. Она не носила бейджа. Все думали, что она из бухгалтерии или из отдела кадров. Женщина заказала только чай без сахара и смотрела на посетителей спокойно, без улыбки. Аркадий обратил на нее внимание, потому что она сидела очень прямо и не моргала. Он тогда подумал: крепкие нервы, и забыл. Прошла неделя, Ирина заболела. Сначала думали простуда, но температура держалась высокая 3 дня, а потом резко упала ниже нормы. Ирину перевели из терапии в реанимацию. Светлана навещала ее каждый вечер. Подруга лежала с открытыми глазами, не говорила, только шевелила губами. Чтобы разобрать, нужно было наклониться совсем близко. Ирина повторяла одно и то же: «Стену не трогай». Врачи решили бред, инфекционный психоз. Светлана не поверила. Она вернулась в столовую на следующий день, села на то же место, где сидела с Ириной. Женщина в синем халате снова пила чай без сахара. Светлана спросила у раздатчицы: «Кто это?» Раздатчица пожала плечами. Тогда Светлана подошла сама. Женщина подняла глаза. Светлана потом рассказывала, что взгляд у той был как у куклы, не мигающей, с блеском. Светлана спросила: «Вы кем работаете?» Женщина не ответила. Встала, вышла, оставив чашку полной. Раздатчица вылила чай в раковину и сказала: «Странная. Вчера тоже пришла, посидела, ушла. И позавчера». Светлана хотела проверить по пропускам, но забыла. Вечером позвонил Аркадий. Он сказал, что вез Ирину в областную больницу. В машине она пришла в себя ровно на 1 минуту, схватила его за руку и отчетливо произнесла: «В столовой, в углу, за колонной, есть щель. Скажи Зоя, пусть не моет там пол», и снова отключилась. Аркадий тогда подумал: люди в бреду говорят странное. Но он позвонил Зое. Зоя ответила: «За колонной пол не моют, там трубы, никто туда не лезет, щели нет». Она все-таки пошла проверить. Через 20 минут Зоя перезвонила сама и сказала странным голосом: «Щель есть. Небольшая, в полу, под линолеумом. Я сунула туда швабру, швабра не прошла». Вот здесь история делает поворот. Аркадий не спал 2-ю ночь. Он приехал в столовую в 6 утра, до открытия. Зоя уже была там. Она отодрала линолеум в углу. Под ним была бетонная плита. В плите отверстие диаметром с кулак. Оттуда не пахло, не тянуло, не дуло. Но когда Аркадий приложил ухо, он услышал звук. Не шум, не гул, а очень медленный равномерный стук. Так стучат пальцем по стеклу, если делать 1 удар в 3 секунды. Стук не менял громкости, не прекращался. Аркадий позвал главного инженера больницы, мужчину по имени Борис. Борис пришел, посмотрел, постучал ответно. Стук не изменился. Борис сказал: «Под нами технический этаж, там трубы и вентиляция». Но вентиляция не бьется. Он спустился вниз. Технический этаж был серый, холодный, сырой. Борис обошел все трубы. Нигде ничего. А стук сверху, из щели, был слышен даже там, на техническом этаже, но раздавался он не из потолка. Он раздавался из стены. Из стены, которая была общей с соседним корпусом акушеркой. Тот корпус закрыли на ремонт еще в 2012-м.
Внутри никого не было. Прошло еще 10 дней. Ирина умерла в областной больнице. Врачи сказали менингит атипичной формы. Светлана плакала в коридоре. Аркадий курил на крыльце. Зоя пошла в столовую и той же ночью, дома, написала заявление на увольнение. Причина – по семейным обстоятельствам. Настоящую причину она сообщила только Аркадию. «Я боюсь этой щели». Я видела ту женщину в синем халате еще 2 раза. Оба раза она стояла у колонны и смотрела в пол. Она не пила чай. Она следила за отверстием. Аркадий не трус. Он отслужил в армии. Работал на скорой 19 лет. Видел все. Он взял фонарик, переночевал в столовой, взял с собой напарника, молодого парня по имени Максим. Максиму было 32. Он занимался дзюдо и ничего не боялся. Они сели за столик у окна ровно в полночь. Тишина. Холодильник гудел. Вентиляция шелестела. А потом стук ускорился. Вместо одного удара в 3 секунды стало 2 удара в секунду. Стучало так, будто кто-то, очень маленький и очень сильный, бил кулаком по бетону изнутри. Аркадий подошел к щели, приложил ухо и отшатнулся. Он услышал голос. Это не было шепотом и не было криком. Это был обычный человеческий голос, который сказал одну короткую фразу: «Откройте». Аркадий сказал об этом Максиму. Максим не поверил. Он сам приложил ухо. Через 5 секунд Максим побелел как простыня, выбежал из столовой и уехал домой на такси. На следующий день он взял больничный на месяц. Что именно он услышал, Максим никому не рассказал, даже Аркадию. Теперь важный момент. Аркадий не псих и не мистик. Он решил действовать логически. Он нашел старые чертежи больницы в архиве. Чертежи были 1987 года, пыльные, в тубусе. Сравнил план 1-го этажа с планом цокольного. Оказалось, что за стеной, где находилась щель, на 1-м этаже был коридор, а на цокольном ничего. Ни трубы, ни кабеля, ни вентиляции, просто пустота в чертежах. Но в реальности, там, по расчетам, оставалось пространство шириной 40 сантиметров и длиной 3 метра. Нечто вроде кармана. Когда построили акушерский корпус, эту полость, видимо, заложили кирпичом и забыли. Аркадий позвал Бориса. Борис согласился, что это странно. Они вдвоем, в присутствии 2 понятых охранника Николая и медсестры из приемного покоя по имени Людмила, вскрыли стену. Не щель, а часть кладки над ней. Работали час. Кирпичи выпадали легко, будто их и не скрепляли раствором. Когда отверстие стало достаточно большим, Борис посветил фонарем. Там, в этой полости, 40 на 300 сантиметров, на корточках сидела женщина в синем халате. Та самая. Она сидела лицом к стене и не двигалась. Ее халат был чистым, волосы зачесаны, глаза открыты. Аркадий позвал ее по имени, которого не знал. Она не ответила. Борис дотронулся до ее плеча. Тогда женщина повернула голову и сказала обычным голосом, без хрипа и без крика: «Вы меня слышали? Я стучала 3 года». Потом она объяснила, что работает здесь бухгалтером с 2010 года, что в прошлый ремонт зашла проверить проводку, упала, замуровали случайно, что пила воду из трубы конденсата, что ела то, что соседи забывали на столах в столовой. Никто не поверил ни одному слову. Аркадий вызвал полицию. Полиция проверила базы данных. Женщина с таким лицом действительно работала в бухгалтерии с 2010 по 2014 год. Потом она пропала. Коллеги думали, что уволилась. Заявление об увольнении написали за нее кто, неизвестно. Все эти 3 года она получала зарплату на карту, с которой никто не снимал деньги. На карте скопилось 1 200 000 рублей. Через неделю историю замяли. Главный врач ушел в отставку. Прокуратура вынесла предписание. Но настоящая сенсация вскрылась позже, когда женщину обследовали в институте мозга. Она не постарела за 3 года. Ее ногти не отросли. Ее сердце билось не 70 ударов в минуту,
а 20 ровно в 3 раза медленнее человеческой нормы. Ученые не нашли объяснения. Через месяц после обследования женщина исчезла из больничной палаты. Камеры не зафиксировали выхода, охрана не видела. Ее нашли через 3 дня в подвале той же самой столовой. Она сидела на корточках у новой щели, которую прогрызла крыса. Аркадий, когда узнал об этом, написал заявление на увольнение, а ту столовую снесли через год.